Можливо, для себе е, прояснити, наприклад, ті моменти, чи аспекти, можливо, раніше ви почуєте живий досвід, тому що батьки е, в основному закінчували вузи, наприклад, у Києві. Зараз з'являються нові можливості. І скористатися новими важливостями теж буде досить важливостями, тим більше, що ви маєте цей потенціал. Але е, живий досвід, він безцінний. Тому Платончик, будь ласка. Щоб ти змінив? Як, я б хотіла, щоб ти побудував так, розмову, щоб ти порадив 10, почав в 10 класі, як налаштуватись на, та, на е, таке, таку роботу, щоб бути конкурентно і е, брати від цієї школи максимальну кількість того, що приходиться далі для навчання. Я б задоволенням залишилась, послухала платона. Коли Платон ще на класі? Ці задоволення в послуг е, від того, коли Платон робив презентацію, коли Платон щось розповідав. Зараз я розумію, він коли прийшов в клас, е, де ви тоді, я в цьому класі був. Коли у вас перед новим роком був е, настрій е, ну не зовсім налаштований на таку писанку, будь ласка, з'ясуйте, чи потрібно вчити хімію? Чи потрібно взагалі, як потрібно до того відноску? Як це істини? для себя прояснить, открыть для себя новое В Европу в Африку, в Америку. <регулировать> <регулировать> ну, как вы поняли, <регулировать> я тут, чтобы забить время. Нет. А, то есть, это ничего серьезного. Главный вопрос, который мы, нужно себе задать, это зачем учиться в другой стране. Ну, то есть в чем вообще смысл напряжение это служении? вот трудов. Очень битва времени и неизвестность впереди. Вот зачем она? Кто может ну, читаться Зачем вот это все? Ну, если уже точно вы решили заниматься наукой, то точно -го будет на это дома. Почему? Потому что в Украине входа на А там, и, и если уже хочешь заниматься наукой, то инвестиции, mm -hmm. плюс держава становится скажем. И да, и нет. Не каждый может просто взять и заниматься тем, чем хочет. Это трудно, потому что у придется просто очень разные очень разные. И просто ну, многие сами по себе не могут с этим справляться. Если ну бонус, Бонде, говоря, беря среднестатистическое население, например, даже Соединенных штата, то достаточно невеликий процент людей готов и планирует и будет заниматься сказать, или наукой, или не знаю, даже инженерией, или там, не знаю, даже, ну, там, или, там, не знаю медициной, какими-то очень сложными вещами, там какая-то экономика очень сложная, или супер высокая математика, там я не знаю. Очень какие-то очень безумно сложные вещи, очень мало людей с вас такой путь. Поскольку он себя не, не совсем правда видит. Да которые жили здесь, которые видят, что творится, для них это является достаточно большим шагом, которые готовы к этому Еще один плюс люди, которые, ну, хотя учатся в панели, это, ну, достаточно малый процент, точь, точнее очень да, малый процент людей, которые вообще могут существовать ну, в Украине. А, и соответственно в Соединенных Штатах такой процент же не настолько велик. То есть у вас э, соревнования с людьми, почти такого же уровня будет менее явным, но все равно. Так вот, в чем суть? А, ну, обучение за границей — это очень сложный процесс, и надо подходить к нему с должным вниманием, понимая, что будет очень много потерь, и придется иногда через силу идти на худшие варианты только ради того, чтобы попасть куда-то. То есть только ради того, чтобы ну, или попасть в университет, или попасть куда-то дальше, или закрепиться, там, или вообще ну, продолжать путь. То есть, Постоянно придется себя баловать, ну, переваривать свое внутреннее я, которая, гордыня, которая из тебя выходит, которая говорит тебе, ну, вот я сюда поступил, я же не ну, тебя хорош, у меня настолько хорошее качество, то есть я лучше, чем большинство, например, даже, в Украине, потому что я смог туда поступить. Но находясь там, тебе придется понять, что ты не настолько уже и хорош, потому что ты падаешь в своем, в своих качествах ты очень сильно падаешь, поскольку туда едут те, которые такого же уровня, как ты. Я вот очень часто я встречал ну, Официальные вот, действия в университете говорят очень часто, что возникает проблема у людей, что когда они поступают в университет, они вот все из себя, ну, то есть они, то есть они хорошо учатся в классе, они там ну, в топ-5 в классе в всякое такое, а когда они попадают в университет, они понимают, что они, они не являются настолько важны. Они теряют смы, вот, ту, ту лидирующую должность, которую они имели до этого. И поэтому надо понять, что если ты хочешь, чтобы ты реально смог идти дальше, тебе надо стать лидером, ну, по не лидером как бы лучшим в какой-то ну, какой области, чем э, в новом обществе. То есть, надо быть лучшим ну, в нынешнем обществе и постоянно находиться лучшим в новом обществе. И когда ты переходишь в новое общество, всегда происходит очень тяжелая вещь, поскольку идет, э, изменяется весь, ну, мягко говоря, климат вокруг тебя. То есть люди меняются, меняется общество, меняется все, что тебя окружает, меняется мировоззрение, ну, то есть все меняется. Вот я знаю пример многих ну, людей, начинают себя, то есть своих знакомых, даже начинают люди, которые вот жили, ну, интернациональные студенты, даже вот американцы, я знаю, как, насколько сильно они менялись, ну, вот, вот этот переход с школы в университет. Университет это, это уже взрослая жизнь. Но хотя те, кто уже закончили университет, говорят, что жизнь еще более тяжелая и глупая, чем университет, поэтому если в университете пройти как можно больше времени, ну, как бы радуясь, так говоря, наслаждаясь ну, жизнью. Хотя университет это очень сложно, поскольку тебе приходится понимать, что у тебя впереди идут решения, которые будут э, отвечать за твою жизнь. То есть каждое решение будет в какой-то мере тебя ну, ставить на какую-то определенную ну, такую позицию, на ступеньках, которая как бы вот, как возрастание твоего вот, уровня, ну, как бы тебя вот, как Развитие как профессиональное, так и моральное, так и общественное. То есть, и каждое решение будет тебя ставить на определенную планку. Тебе постоянно надо будет двигаться ну, быть потому что всегда будут находиться люди новые, которые будут с тобой соревноваться. Поэтому mm -hmm. надо понимать, что университет — это совершенно другое общество, чисто, совершенно другие правила. Даже вот в вузах Украины, я вот по, по своим друзьям знаю, что это совершенно другое. И, ну, Прежде всего, пока в школе, ну, пока в школе, надо наслаждаться тем, что вы беззаголовны. То есть вам не надо ни о чем беспокоиться, ну, оценки радушны, это такая мелочь, ну, более-менее. То есть оно не так влияет на твою жизнь, как оценки в университете. Потому в университете уже, ну, эти оценки конкретно будут влиять на твое трудоустройство. В школе это все лишь попадание в университет, точнее, это как прием в университет, не более. То есть оценки в школе не влияют на твою жизнь в той степени как влияет на этой оценки в поэтому надо понимать что даже если вы сейчас плохо учитесь вас вот всегда есть тоже шанс у меня однокомнатник он, он достаточно плохо учился в школе значит так более-менее учиться в, ну, в высшей школе то есть последний класс и потому что у него были плохие оценки в, ну, в первом ну у них высшая школа делится на 4 года то есть в первом году Высшая школа второго, это третьем, он плохо учился, поэтому не смог попасть э, на специальность, которую он хотел. Поэтому его выставили в специальность, которая называется общие науки, что в принципе является ничем. Диплом по этой специальности получить нельзя, это просто является как базисом, с которой ты можешь перейти на другие специальности, которые захочешь, если сможешь. Так вот, он ну, скажем так э, в Америке есть такая вещь, как средний балл, ну, называется он GPA. А, то есть у него средний балл был достаточно низок, это в переводе на украинский балл это 7-8, ну, в шеф-классе университета относительно мало, может даже 6, где-то так, я не, я не могу конкретно привести. На самом деле это 2,6 или 4 балла? Ну, угу. Меньше 3, даже 2,5, это так, то есть он не очень высокий. Но когда он был в университет, у него этот средний балл повысился всего до 3,5, это даже выше. Я даже не знаю, сколько он у него мог повыситься, но у него он очень сильно повысился. То есть он я вас спрашиваю, подожди, ты же так вот хорошо учишься, а как до этого было? говорит, ну типа что-то просто не, ну, не хотел учиться. Вот главное понять, что если ты считаешь, что тебе надо учиться, чтобы ты начал учиться, у тебя всегда есть шанс. Школа это, ну это еще не настолько важно, как университет. По крайней мере, даже в Украине с намного проще, сколько чтобы получить тройку, ну из четырех-то надо хотя бы семерка, а чтобы получить четверку, что является самым высоким, надо получить десятку. То есть достаточно легко Украине получить высокий средний балл, перейдя в американскую систему. Потому что у них идет ну, более жесткая система, и у нас можно немного там, ну, Подчумать. немного и там, мы с учителями поговорить, и там, и то, и все. ну, понятное дело, То есть можно хоть как-то себя в вот, с вытянуть, но очень важная вещь в этом всем, это то, что мой знакомый, который имел этого очень низкий балл, смог достичь достичь высокий балл только из-за одного, из-за очень тяжелого труда. Ну, относительно тяжелого. То есть он особо не ну, как бы особо сильно не работал, но он работает больше, чем среди, ну, все другие, которые я знаю. То есть он сел, то есть он перед каждой лекцией сидится, читает прилекционный материал. То есть, в принципе, никто из моих знакомых этого не делает. То есть он постоянно делает все домашние задания, абсолютно все делает. Это у него занимает, ну, я не знаю, ну, где-то половина времени от того, что занимает другие. Но он все это делает, несмотря на то, что другие не делают. Сначала у него очень, очень много времени на это поделал, то есть я помню, он ну, просто сидел, не знаю, не вылезал, а потом уже, ну, из книг в плане, даже не книга, а просто, ну, чего бы, а потом в конце уже у него было столько много времени, что он там начал уже и, и, ну, и пробежки заниматься, и спорт, там. и в конце перед экзаменом вообще почти не готовился, поскольку у него, ну, как бы он все знал. То есть я на него смотрел и спрашивал, почему ты не готовишься? У тебя завтра экзамен. Типа, ну что типа, ну, там, типа, вот это, ну это да, учи, я его прошел, вот это я тоже учил хорошо, это учил хорошо. То есть ему, у него нет этого страха перед экзаменом, который иногда бывает у людей, даже у меня был такой страх, когда я чувствовал, что просто настолько сильно волновал этих экзаменов и, ну вот это вот переживание, что просто трудно было с собой, ну как бы Вот, вот если... Ты вот как бы спокойно, размеренно идешь, то, ну, то есть ты не пытаешься находить как бы максимум времени, чтобы развлекаться, то максимум времени, чтобы получиться, а ты просто стабильно идешь, то в конце концов у тебя эта стабильность приводит к тому, что у тебя есть ну, очень огромный запас всего на время. Это в университете очень важно, поскольку у многих, ну то есть я неоднократно слышал фразу, что те, которые очень много занимались спортом и, там, я не знаю, какими-то интересами, хобби до университета, они их все потеряли в университете. То есть там, ну, капитанных хаман школьных, там, я не знаю, просто ребят, которым очень сильно нравится. Весь спорт у них просто пропал. Они не смогли ничего делать, сколько не смогли со своим временем собрать. То есть очень важно понять, что надо учиться максимализировать свое время. То есть максимально все сжать. Если ты видишь, например, выучить один параграф лишний, тебе надо тратить один час, то иногда можно этот параграф не доучить. Надо максимализировать свое время, поскольку ну, я видел примеры людей, которые просто постоянно учатся, и как бы, они имеют ну, максимальный балл, но то есть особо с этого ничего хорошего не входит, поскольку в университетах важно не только оценка, а еще э, ты сам. То есть ты сам в плане не только академических, а твои навыки. Там, ну, любые, буквально там начинают с социальных навыков, навыков общения, заканчивая навыками там даже ну, какие-то просто навыки, там, например, ну, там, починить что-то, например, или там, поискать что-то в интернете, там, не знаю, или печатать. То есть есть очень много навыков, которые влияют на твою жизнь. И творить ну, то есть эти навыки получаются в ходе просто обычной жизни. При этом их нельзя получить в ходе просто обычной. Ну так. а каким образом вот эти социальные и коммуникационные а, навыки? Вот. 그, очень у них распространено и очень сильно поощряется до такой степени, что вот на своем примере я знаю, что чтобы поступить в медицинский университет надо иметь в год вот, до 400 часов задекларированных, ну, задекларированной делать, волонтерской работы. То есть до 400 часов, которые... То есть если так подумать, 400 часов это как минимум если один час в день на протяжении всего года и то еще будет оставаться. То есть один час из 24 часов придется тратить в пустую. Ну, в пустую в плане, что она, эта работа не идет конкретно тебе на пользу. Тебе придется идти только для того, чтобы тебе даже галочку поставить, что ты это делал. При этом у тебя развивается очень много навыков, полезных, может не полезных, но то есть у тебя идет развитие. И у тебя идет признание общества, ну, не классное признание, то есть никто конкретно не знает о том, что это сделал, но когда тебе на работу, не надо все смотреть, очень сильно смотрят. У тебя идет такая негласная, ну, как бы, ну, как бы, не как такая работа, которая всегда идет на зачет. То есть у людей, которые, у которых большая такая работа, волонтерская, которая без скорости идет, то их всегда намного чаще принимают на работу. Даже у людей, которые очень ну, как бы, талантливые и даже очень много делают, но не умеют вот а так вот просто работать без скорости. То же самое относится к это очень популярно в Штатах, я думаю, вообще во всем мире, и даже вот я знаю, что в Украине у многих друзей. А работа должен чем университета. Это очень распространенная вещь, по крайней мере, в, Штатах, ну, в Соединенных Штатах это ну, как бы почти стержень любой работы. Точнее любой работы после университета. Чтобы получить работу в, э, ну, в пост-университетском времени, тебе надо иметь какой-то опыт. Ну, так уже все привыкли, просто так оно работает. Тебе надо иметь опыт работы. А как этот опыт можно получить? Только работы. А работу можно получить, в принципе, в университете. В школе ты его ну, просто работу не получишь. Поэтому в университете приходится находить работу, чтобы с этим опытом работы уже идти работать думаю, в реальной жизнь. Поэтому всегда надо понимать, что всегда надо оставлять время для таких вещей. Например, и работа, ну, это даже не совсем работа, это как, эм, ну, это как это не совсем работа. Это иногда бывает просто э, такие вот тренинги где-то или любая другая деятельность, которая, в принципе, оплачивается, но достаточно мало в сравнении с балансовой работой. Поэтому всегда надо уделять достаточно большой такой кусок себя вот этим вот как бы не занятным, ну, вне занятий, потому что это очень важно. И даже э, есть всякие кружки такие, которые имеют профориентацию. То есть они, ну как-то оно ну, выглядит, ну звучит странно, что, то есть кружок, по интерес, ну клуб по интересам, я и там есть такая профориентация. Но это все проявляется, например, кружок там каких-то литератов, или там, я не знаю, которые просто собираются там, ну, собираются книги обсуждать, или, не знаю, или кружок какой-то бизнес, где они просто изучают рынок, например, просто так для себя изучают рынок. ну Где-то ну, дешевее, где-то, ну, становятся более дорогими акции. и там, не знаю, даже клубы, там, не знаю, там, там безумно квирство. Есть немного такие бессмысленных например, называется какие-то розовые клубы, где, типа, они считают мужные журналы, или есть кто-то еще где. Они смотрят за белками или еще где-то из какой-то, где они еще что-то делают, там лепят Ну, Есть очень много таких полезных и неполезных. Все равно любое участие, даже влепление снеговиков считается твоя социальная работа, твое социальное, влечение, ну, влечение в общество. Поэтому всегда надо понимать, что есть учеба, есть то, что идет, кроме учебы. И это кроме учебы иногда несет даже большую пользу тебе, нежели просто учеб. Хотя всегда Ну, для как бы университета очень нужны некоторые навыки, которые, которые можно выработать в школе, и это распределение, распределение времени. То есть это настолько важно, что иногда бывает, ну, но ну, без этого просто никак. Иногда бывает, что тебя эти делать классы или не знаю, курсы или без разницы что они идут в очень странном порядке то есть например у меня бывает что просто по дня перерыв два часа и а при этом домой идти это как то ну, тратить еще 20 минут туда и обратно или там то все то есть вот такие моменты когда ну просто ну, у тебя есть время но ты не знаешь что это потратить при этом постоянно приходится находить людей, с которыми ты будешь проводить это время, да, полезно, да, просто для развлечения, да, не знаю, как получится надо ну, time management. То есть его постоянно надо ну, следить за и как-то ну, как соблюдать, что ли. Ну, университет требует каких-то нет не требует особо сильных каких-то логических усилий от тебя, то есть, в принципе, любой человек сможет осилить это, но требуется достаточно много ну, ну, то есть отдавание себя в это. То есть себя за просто туда отдать на какое-то время, там, на 3 часа в день, на 4, на 5, на 10, как получится. Бывает, что бывает иногда ну, вот такие завалы, что приходится целыми днями просто отдавать себя в учебник. Ну да, бывает, и когда ну, просто надо просто нечего делать. Такие дни, например, это вечер, суббота, вечер, пятница, суббота, даже утро воскресенье. вот, эти, вот это время практически свободно, поскольку у тебя нет обязательств, например, на следующий день. Поэтому надо всегда находить время. И, например, перед экзаменами, что является очень ну, таким непонятным явлением э, в моем универс университете, сколько экзамены проходят в... Там, так, они, их не расписание идет по... Э, то есть расписание этих экзаменов придумают сами профессора. При этом профессора друг друга не знают, поэтому они не знают, какие экзамены ты можешь иметь в тот же день. Поэтому иногда бывает, что у тебя бывает, например, 4 экзамена в одну неделю. Ну, такое бывает.